Ваша машинка снова истерит. Ваша малышка стала часто истерить, выходить из себя, дребезжать, издавать громкие звуки. Это все происходит из-за одной запчасти. Из-за нее же разваливаются и подшипники, и крестовина, что и является источником шума. И эта запчасть – ароматизатор. А для того, чтобы избавиться от шума, необходимо заменить и крестовину, и подшипники, и ароматизаторы.